Мой коротенький дневничок за 30 марта. Похоже, зиме конец. Первые крылышки. Бабочку увидела. А тут долбит здоровое дерево. Я думаю, зачем долбит? А потом присмотрелась. Похоже, сок кленовый попивает потихонечку. Большой пестрый, наверное, дятел. Яичко есть, значит, мужичок. Уточки разобрались по парам. Эта парочка себе замечательный ручеек облюбовала. На пруду Лебедянском еще снежная каша. А на снежной каше чайки. Сережки на ольхе. Вот-вот запылят. А чайка, похоже, рыбку добыла. На солнечном пригорочке рассыпались уже маленькие солнышки. Мать и мачехи, первые цветочки. Почки ивы, все пушистее. И сережки на лещине, орешники. А вот и дроздики уже червячков ищут. Этот смешной такой, как пингвин среди льдин. Замер солдатиком. Глазам своим не верит, что так тепло. А рядышком, в метрах 2 от него, вот подружка. Дроздиха. Точно, точно, весна пришла, конец зиме. Вот и звоночки звенят, тоже говорят. Весна пришла, конец зиме.